А следующим номером Елена Кубаевская. Встречайте. Август, так август. Август, прощание с летом, дни элегической грусти. Вьется дымком сигаретным грусть, что никак не отпустит. Как я ждала это лето! Лето всегда долгожданно, время, что солнцем согрето, стылой зимой так желанно. Вечер завьюженный долог, под завывание метели, падая в сумрачный морок, мысли и те цепенели. Хмурую ночью не смело вспыхнуло светом обманным, райским блаженством Эдема, греза о лете желанном. Блазила яблоком спелым, яркой улыбкой сверкала, станом маня загорелым, рай на земле обещала. Лето промчалось так быстро, шумным цветастым угаром. Вот уже рдяные кисти заполыхали пожаром, вновь тополям и исполинам ветры макушки морочат, щедрые кисти рябины злые морозы пророчат. Капля за каплею август медом елеем исходит, дынно-арбузную сладость духом полынным разводит. Дни расставания с летом, как обойтись тут без грусти, грусти пронизанной светом, что до весны не отпустит. Вот я хочу про лето, и не про что больше, про лето. У реки что-то шепчет осока, навевая полуденный сон. Все вокруг задремало до срока, плеск воды, пенье птиц, шелест крон. Речка узкую ленточкой вьется меж заросших травой берегов, то за рыжим холмом оборвется, то внезапно появится вновь. А поодаль степная тропинка зазывает в заветную даль, где трепещет под ветром осинка и ковыль расстилает вуаль. Там, где сходятся две ипостаси, презирая дремотный покой, вольный ветер, исполненный страсти, и бесстрастный простор голубой. Стихотворение про варенье. Нет ни спасения, ни терпения, все выходные напролет кручу, верчу, варю варенье. День летний, знамо, кормит год. Кружусь, как белка заводная, помыть, засыпать, помешать. Дела без отдыха и края мешают мне стихи писать. Но в пенном кружеве варенья мои стихи со мной кружат, и строфы и стихотворения вбирают лето аромат. Луч по оконному откосу стремится сумрак расколоть, и золотится абрикосов медвянно-солнечная плоть. Румянцем разгорелись щеки, зажглись малиновым огнем, когда над сливой волоокой слагала я стихи о нем. Вишневый привкус поцелуя проказник ветер с губ сорвал. Пою июлю, аллилуйя, за щедрый ягодный аврал. Ну и последнее. Дуры. Вот так вот, дуры. И откуда берутся дуры? Знать обычай у них таков, но уме лишь одни амуры, а влюбляются так в козлов. Зла любовь и недаром мудрость упреждает, да все не впрок. Когда дура с козлом схлестнулась, разве есть для нее пророк? Сердце верит, другие дуры не сумели его понять, не оценить утонченной натуры и единственной музой стать. Я такой же была наивной, столько юных весенних лет, откликаясь на зов призывный, приносящий так много бед. Я бросалась в манящий омут,
неизведанных грешных чувств. Я платила за собственный опыт слишком дорого, ну и пусть. Юность стихла, спокойно заводь, только я не могу уснуть. Что ж никто не стремится ранить мою полную опыта грудь?